Так, разобрал газовую колонку берета. А проблема в том, что когда включаешь горячую воду, то напор увеличивается, уменьшается. Соответственно, колонка тарахтит. Вот этот вот регулятор туда-сюда клацает. Вверх-вниз. Дребезжит она. А вот в чем была проблема. Я помпу снял, разобрал. Внутри попали какие-то камушки. Наверное, на входе там в ванной фильтр просрал уже. Надо посмотреть его, разобрать, почистить этот мусор от камней. Короче, вот здесь вот были небольшие камушки, я так понимаю, ну да не понимаю, а так оно и было. Препятствовало поступлению воды, и напор то больше, то меньше, и соответственно там тарахтело. Как разобрать помпу? Ну, посмотрите мое предыдущее видео, чтобы не снимать все повторно. А на этом пока-пока.